Прошло уже 25 лет, а я все вспоминаю и не перестаю удивляться одному странному человеку по фамилии Потоцкий. А дело было так. Псковская область, учебка ПВО. Поскольку СССР еще тогда не развалился, мы в казарме во всей красе поимели оголтелую дружбу братских народов, но главные проблемы возникали у нас почему-то из-за узбеков. Было их в нашей роте человек 30. Отсюда и проблемы. Ну, как проблемы? Они собирались оптом и регулярно нас били. И от этого, естественно, у нас бывали проблемы. Грузины держались друг за друга, казахи тоже не давали себе в кашу плевать. А вот за нас, русско-укра-белорусов, некому было заступиться. Мы никому не нужны были, даже сами себе. Вот и терпели регулярные набеги этого Тамерланова войска. Самое большое, что мы могли выставить, это человек 10. У остальных наших воинов сразу возникали неотложные дела. Вот и получались не эпические битвы, а доказательства преимущества среднеазиатского образа жизни. Но вот месяца полтора спустя на пороге нашей казармы появился он. Ростом не особо так, что высок, но метра два в нем, конечно же, было. Может, чуть больше. Голова огромная, как у коня, пузо выпирает. Если отойти подальше и посмотреть издалека, то по пропорциям кажется, что он маленький и толстенький. Но как только к нему приближается обычный человек, то от их сочетания становится понятно, что в этой жизни не все еще понятно. Родом он был из глухой белорусской деревни и носил гордую шляхетскую фамилию Потоцкий. По натуре он был человеком ласковым и стеснительным. Это как раз неудивительно, ведь иначе какой-нибудь любвеобильный кроманьонец так бы и не осмелился приблизиться к неандертальцу, далекому предку нашего Потоцкого по женской линии. Потоцкий почему-то панически боялся любого начальства, даже сержантов. Он был медлительным и совсем не спортивным человеком, но при массе в 200 килограмм и силой, как у оборотня, это были абсолютно не его проблемы. Представьте себе рота солдат, позади которой марширует гигантский человек, одетый в черный зэковский бушлат, серые брюки, на голове маленькая тюбетейка в виде солдатской шапки, а на ногах сапоги с разрезанными сзади голенищами. Из всего необходимого обмундирования на складе только оказалась шапка и кирзы 48 размера, а остальное, в чем забрали в армию, в том месяца 3 и служил, аж пока не пришла из округа сшитая на заказ гулливерская форма. Не знаю почему, но мы с ним как-то сразу сдружились. Хотя поначалу я опасался приближаться к этому огромному человеку. Мне очень стыдно, но я боялся, что он меня укусит, если вдруг сойдет с ума. Вам это, наверное, покажется смешным, просто вы Потоцкого не видели. А вот дрессировщики львов меня поймут. Первый раз он удивил меня, когда рота получала на складе толстые солдатские лыжи для кросса. Нескольким счастливчикам не хватило, и они отправились в теплую казарму ждать возвращения уставших героев-лыжников. Время поджимало, скоро на старт, все подгоняют крепления и цепляют к ногам тяжеленные дрова, а Потоцкий зудит мне над ухом со смешным белорусским акцентом. «Ой, мамочки, я убьюсь на этих продурковатых лыжах, я ж сроду на них не ездил. Ой, шо со мной будзе?» Вдруг за спиной послышался громкий треск, от которого я подпрыгнул. Это мой огромный друг незаметно сломал свою лыжу пополам, просто держа ее поставленными рядом ручками. Я попробовал потом переломить такую дровяняку об колено, не смог. Время шло, и рано или поздно, но Потоцкий должен был нарваться на Тамерланово войско из 30 сабель. И этот день настал. Обед. Наш богатырь возвышался с краю стола и привычно держал миску за дно, как блюдце, так ему было удобнее. А напротив Потоцкого сел свирепый узбек, главный батыр и предводитель их войска. Батыр решил, пора, схватил черпак и начал трясти его перед огромным добродушным лицом белоруса, выкрикивая всякие тюркские ругательства. Гигант промолчал, опустил глаза и молча продолжил есть дальше. Тут и Батыр, довольный произведенным эффектом, отложил черпак и тоже вернулся к трапезе. Внезапно, хотя слово «внезапно» придумано не для динозавров, Потоцкий улучил момент и дал узбеку такого отцовского леща. Батыр, даже не ойкнув, рухнул лицом в тарелку, обрызгав супом всех за столом. Крик, шум, угрозы. Земляки вынесли тело Батыра на улицу, только там к нему вернулось сознание.
Я, как и все руссо-белоукраинцы нашей роты, понимал, что жить нам осталось примерно до ужина. Да и хрен с ним, не впервой. Но что это за лещ такой, от которого человек напрочь выключается? И Потоцкий еще раз продемонстрировал этот фокус на солдатской миске. И тут все стало на свои места. После леща по дну миска навсегда потеряла симметрию и сделалась неустойчивой, как будто грузовик проехал. Вечером мы сидели в полупустой казарме и тихо беседовали. В воздухе пахло кровью. Да и ощущения мерзкие, не поймешь, то ли тебе жарко, то ли холодно. Одним словом, страшно. Весело и беззаботно было только чудо-богатырю. И он болтал без умолку о разных гражданских глупостях. Я попытался вернуть его на нашу грешную татаро-монгольскую землю. Видимо, сейчас придут узбеки тебя бить. Ну и нас четверых заодно. Надо приготовиться как-то. А чё там готовиться? Как придут, так и наполучают лешей, как сегодня в столовой. Я, кстати, часто дома дрался деревня на деревню. Ох, весело было. Придет ко мне одна деревня, даст денег. Я иду с ними лупить тамтую деревню. А потом наоборот. Те насобирали денег, заплатили мне, и мы идем лупцевать перших. Но веселее от этого святочного рассказа мне не стало. Видимо, наш бандеровец не очень себе представлял коварных азиатов в качестве 30 штук. Ну вот и все. Топот сапог. Сквозь лес коек мы видим вражье войско. Узбеки стояли в центральном проходе и гортанно выкрикивали: «Потоцкий, выходи, шакал, убивать тебя будем!» Потоцкий поднялся с табуретки и направился к ним, с трудом протискиваясь между коек. Мы вчетвером встали и обреченно поплелись за ним. Тут белорус оглянулся и спросил с улыбкой: «Ой, а вы куда ж? Щадите тут, чтобы я вас случайно не зачепил. Щадите, говорю». Мы послушно сели, а дальше начались живые картинки из русских эпических былин. Илья Муромец подошел к воинству поганому и сказал: «Шо чурки не русские приперлища?» И тут началось. Все 30 бусурман с гиканьем кинулись на богатыря со всех сторон, пытаясь его расшатать. До лица, конечно, никто достать не мог, поэтому их азиатские кулачки уютно тыкались богатырю в огромный живот, как в подушку. А самое дикое было, что Потоцкий смеялся. Ему было весело. Ситуация становилась патовой. Муромец их не только не бил, но даже не воспринимал всерьез. А визгливое войско Батыя безрезультатно раскачивало богатыря, будто дошколята борются со своим игривым отцом. В конце концов Потоцкому это наскучило, и он решил освободиться от этих гигантских пчел. Богатырь хватал врагов за ремни, бережно отрывал их от пола и откидывал себя на 2 метра. Сразу по двое. При этом он счастливо хохотал и комментировал: «Потешные вы, чурки, как дети малые, летите уже, поигралища и буде». Бусурманово войско пришло в замешательство. Первый раз в жизни их неистовый бой превращался в балаган. Тут кто-то вспомнил про ремень, извернулся и достал богатырю пряжкой до лица. Потоцкий издал рев, как из ночных джунглей, резко выхватил обидчика из толпы и только теперь, включив всю свою звериную дурь, 2 руками забросил его вертикально вверх. Узбек с глухим ударом встретился с высоким казарменным потолком и посыпался вниз вместе с разбитыми лампами дневного света. Потоцкий, как цирковой лев, прорвавшийся на зрительские трибуны, сеял панику и разрушение. Лютые враги моментально превратились в пингвинчиков, которые с пробуксовкой сваливали от вертолета. Потоцкий хотел уничтожить всех, но, к счастью, так никого и не поймал. Несколько секунд, и казарма опустела. Муромец вернулся в наш угол, мы слегка напряглись, черт его знает, как у неандертальцев с торможением. Он сел на свой табурет, пощупал вспухшую губу и сказал: «Эх, перестарался, боюсь я, что чурки все ж заложат меня сержантом. Хлопцы, може у кого зеркало есть, глянуть на свою рожу».